В эфире информационный выпуск Хамши Кшара. Здравствуйте. На 21 ноября запланирована встреча президента Республики Абхазия Рауля Хаджимба с президентом Российской Федерации Владимиром Путиным. Встреча пройдет в Сочи в рамках рабочего визита президента Абхазии в Россию. На переговорах Рауль Хаджимба и Владимир Путин предполагают обсудить вопросы двустороннего сотрудничества и дальнейшего развития абхазо-российских отношений. Об этом сообщает пресс-секретарь президента Нала Авицба. Сегодня президент Рауль Хаджимба принял чрезвычайного и полномочного посла Сирийской Арабской Республики в Российской Федерации Риада Хаддада, который прибыл в нашу страну с рабочим визитом. На встрече были обсуждены вопросы развития отношений между Абхазией и Россией и Сирией. Рад вас видеть у нас в Абхазии. Мы долго ждали вас. Мы побывали в Сирийской Арабской Республике. Были подписаны ряд важных документов, которые как раз-таки нацелены на установление и развитие политических, экономических взаимоотношений. Мы благодарны руководству Сирии, мы об этом говорили и на встрече с Башаром Аль-Асадом, за мужественное решение, которое было принято по признанию Абхазии. И наша главная задача сегодня – продолжить то, что было намечено на этих встречах. И самые добрые пожелания руководству в лице президента Башар Аль-Асаду, народу Сирии, который тепло встречал нас. أنا جئت إلى هنا لأنقل إليه تحية القيادة السورية وتحية السيد الرئيس بشار الأسد. Я приехал к вам для того, чтобы передать приветствие руководства страны и главным образом приветствие его превосходительства президента Башара Аль-Асада. Тот визит, который вы осуществляли, оставил большое и прекрасное впечатление у нашего руководства и у нашего народа. И тому прямое доказательство наши искренние дружественные отношения – это подписание тех соглашений, которые вы с нашим президентом во время вашего визита, будто это в области торговли, экономики и дипломатии. И наша работа как послы нашей страны вместе с моим другом, это работа постоянно на укреплении отношений между двумя народами и двумя руководствами. Когда я был только что с визитом в выставке ремесленников, я очень был рад тем, что это прямое доказательство, что мы двигаемся на правильном пути. Поэтому я вас благодарю за эту встречу и за визит. Я желаю вашей стране процветания, развития. И желаю главным образом, чтобы Абхазия заняла оптимальное место в мировое сообщество. Между тем, сегодня в первой половине дня продолжил свою работу второй международный туристический форум «Визит Абсна». В его рамках прошел круглый стол «Абхазия плюс Крым. Туристический продукт». Специалисты туриндустрии также обсудили главные вопросы инвестирования в туристическую отрасль, ожидаемый сервис и инновационные методы в продажах активных туров. Абхазию и Крым связывают не просто дружеские отношения, но и активно развивающиеся партнерские, отметила, открывая встречу, президент Абхазского союза туризма Анна Калягина. У Абхазии и Крыма много общего. Необходимо объединить потенциал двух республик, чтобы удвоить востребованность, подчеркнула она. У нас с Крымом уже давняя дружба, такие теплые, очень дружеские отношения, и в то же время они рабочие. Мы работаем уже год над общим туристическим продуктом, который называется «Карта гостя». И я надеюсь на то, что наше сотрудничество будет развиваться, что мы будем с каждым годом все интереснее и интереснее придумывать совместные проекты, и к нам будет ехать все больше и больше довольных туристов. Российские специалисты делились с абхазскими коллегами опытом в сфере развития туриндустрии. Они считают, что потенциал и уникальность Абхазии раскрыты не в полной мере, учитывая все возможности. А это не только сезонные курортные, которые наша республика может предложить туристам круглый год. Вот тот самый природный, географический, климатический, историко-культурный. А после поездки, вот сейчас еще по Абхазии, я могу уже однозначно сказать, санаторно-курортный лечебно-оздоровительный потенциал, который есть у Абхазии,
он, ну как вам сказать, это грех не пользоваться. А это именно тот потенциал, который и дает вам возможность уйти от этой позиции, которая называется «сезон, не сезон». Нет в Абхазии ни сезона. Как говорят специалисты, развитие и успех любой туристической страны напрямую зависит от того, насколько информация о ее возможностях достоверна и доступна для туриста. Именно с этой целью год назад был разработан универсальный инструмент – мобильное приложение «Карта гостя» Российской Федерации СНГ, включающий в себя такие необходимые компоненты, как достоверная информация, оптимизация финансов, персонификация клиента. Разработчики также внесли Абхазию в список представленных в приложении стран, по объектам туристического интереса которых будет дана полная информация и навигация. Чем полезно данное приложение, подробно рассказала координатор проекта Елена Юрченко. У него встроенный аудиогид. То есть гость может прийти на объект, например, в тот же, опять же, ботанический сад, там будет висеть QR-код, скачал, и он полностью может иметь аудиосопровождение по тому объекту, на который он приехал. Навигация вся в этом мобильном приложении, вся навигация. То есть вы знаете, как добраться, куда добраться, там, и так далее, так далее, так далее. В мобильное приложение входят объекты размещения, объекты питания, объекты показа, это достопримечательности, развлечений. Специалисты от туриндустрии утверждают, что уже около 70% граждан России перешли на мобильные приложения, с помощью которых можно легко спланировать любой свой туристический маршрут, заблаговременно забронировав необходимые объекты. Как подчеркивают гости из Крыма, для Абхазии данное приложение станет серьезным шагом для популяризации нашей республики, ведь у большего количества объектов размещения нет своих собственных сайтов. Таким образом, в приложение «Карта гостя» Российской Федерации СНГ войдут как известные туристические маршруты и достопримечательности Абхазии, так и малоизвестные. Еще одним преимуществом данного приложения является его удобство и возможность скачивания как в режиме онлайн, так и в офлайн. На Алакове Степан Мартиросян, Абхазское телевидение. И сегодня же второй международный туристический форум «Визит Апсны» завершил свою работу. В церемонии закрытия приняли участие посол Сирийской Арабской Республики в Российской Федерации Раид Хаддад и посол Абхазии в России Игорь Ахба, а также многочисленные гости форума. Сам форум «Визит Апсны» проходил 2 дня. В его рамках была проведена выставка-ярмарка, в которой принимали участие не только отечественные производители, но и зарубежные. Впервые в этом году в ней приняла участие делегация из Сирии. Также в рамках форума были проведены пленарные заседания, панельные сессии, круглые столы, где обсуждались различные вопросы, касающиеся развития туризма. В ходе форума между его участниками было подписано множество соглашений о двустороннем сотрудничестве. Была предоставлена хорошая площадка для обмена опытом, для установления новых контактов. Очень приятно, что в рамках пленарного заседания мы подписали соглашение о двустороннем сотрудничестве как с туристическими компаниями, так и с издательским домом Евромедиа. Очень приятно, что выставка, которую мы организовали для наших гостей, она пользовалась огромным успехом. Мы планируем приглашать и наших коллег из других стран европейских, в том числе, с которыми Торгово-промышленная палата уже подписала соглашение. И в рамках существующих договоренностей число участников будет больше. Премьер-министр Республики Абхазия Валерий Бганба принял участие в церемонии инаугурации главы Донецкой Народной Республики. Глава правительства Абхазии поздравил Дениса Пушилина со вступлением в должность. Народы, прошедшие войну, знают, каким грязным, страшным и кровавым бывает лицо войны. Поэтому они так ценят мир, ощущая его каждой клеточкой своего тела. Нам не чужды слова из песни «Мы все дети одной земли, давайте вместе убьем войну». И пусть убийство войны произойдет на Донецкой земле. Сегодня мы должны ценить мир, должны помнить все те страшные минуты, которые происходили на наших землях. Помнить и передавать наши воспоминания будущим поколениям, отметил в частности в своем поздравлении премьер-министр Валерий Бганба.
20 ноября абхазские пограничники отмечают день рождения. В этом году пограничному отряду Службы государственной безопасности Абхазии исполнилось 26 лет. По традиции торжественные мероприятия начались в Новом Афоне с церемонии возложения венков и продолжились в Сухуме. Репортаж Ирины Аршба. Погранотряд Республики Абхазия был образован 20 ноября 1992 года. Пограничники в составе Гагарского гарнизона принимали активное участие в Отечественной войне народа Абхазии. Численность личного состава на тот момент была 120 солдат срочной службы и 30 офицеров. Памятник 13 пограничникам, погибшим при выполнении служебного долга, установлен в городе Новый Афон. По сложившейся традиции, ежегодно торжественные мероприятия в честь основания погранотряда начинаются в Афоне с возложения венков и цветов. Затем торжественные мероприятия продолжились в Сухуме. С днем основания части пограничников Абхазии поздравил начальник погранотряда Нодар Чачхиани. Всегда День части в пограничном отряде носит такой семейный оттенок. Есть теплое отношение друг к другу и понимание тех целей и задач, которые мы выполняем и хотим достигнуть. В разные периоды нашей службы в пограничном отряде были свои трудности. Никогда пограничный отряд не складывал руки, не опускал голову. Никогда пограничники не сдавались противнику. Никогда застава не убегала с поля боя. Всегда высокий моральный дух пограничников был примером для других родов войск. Указом президента Абхазии Рауля Хаджимба ветераны-участники Отечественной войны народа Абхазии награждены медалью за победу. Отличившиеся офицеры в честь Дня пограничника были награждены грамотами и медалями. Ряду военнослужащих также были присвоены очередные воинские звания. Завершилось торжественное мероприятие просмотром документального фильма об истории создания и становления пограничного отряда Службы госбезопасности Абхазии. Ирина Аршба, Тамас Чукувани, Абхазское телевидение. Официальное открытие многофункционального производственно-торгового комплекса «Зодиак» состоялось в поселке Бзыбь Гагарского района. Инвестиционный проект реализован в рамках программы льготного кредитования среднего и крупного бизнеса. И инвестором данного проекта выступает российская инвестиционная компания «Веб-Капитал». В торжественном открытии производственно-торгового комплекса «Зодиак» приняли участие заместитель министра экономики Республики Абхазия Заур Гули и руководство компании «Веб-Капитал». Подробности в репортаже Али Китрапш. Проект многофункционального производственно-торгового комплекса «Зодиак» представляет собой линию по производству хлеба, хлебобулочных изделий и макарон, а также супермаркет, где непосредственно производится реализация товара. Перед открытием объекта инициатор проекта и генеральный директор фирмы «Зодиак» Амра Канджари провела экскурсию для гостей по промышленной базе комплекса. Вот в специальной турецкой печи хлебопек мастерски выпекает 2 вида лаваша. Это отличается вкусом, потому что там сперва по-другому бьют, когда удлиняется, там печь голодает. И вкус различается, тесто одно и то же. Вкуснее это получается, потому что это двойная работа получается. Сперва круглый ложь, потом удлиняешь. Затем гости направились в хлебопекарню. Здесь установлены 2 хлебопекарные печи, расстоечные шкафы, предназначенные для заготовки теста. В день выпекают около 800 булок хлеба. Все хлебопекарное оборудование было приобретено в России у зарекомендовавших себя производителей. После состоялась презентация линии по производству макарон. На сегодняшний день это единственный цех в Абхазии, выпускающий макаронные изделия высшего сорта под национальным брендом «Апсны». Впервые в Абхазии запускается полуавтоматическая линия по производству макаронных изделий. Пожалуйста, Заур Александрович. Предприниматель Амра Канджари уже давно занимается бизнесом, а именно производством хлеба и хлебобулочных изделий. Однако она планировала и запуск предприятий, изготавливающих макаронные изделия. Осуществить давнюю мечту удалось благодаря программе льготного кредитования среднего и крупного бизнеса в Абхазии. Когда вот о программе я услышала, я когда обратилась, мне в Министерстве экономики сказали, что должно быть производство, которого нет у нас в Абхазии. Сразу появилась мысль о макаронах. Она, в принципе, она у меня как бы давно была. Ну, как-то думала, что все-таки это сложно. Министерство экономики поддержало, оказало большую поддержку. Ну вот результат.
Предприятие 2 месяца работало в тестовом режиме и изготовило около 5 тонн макаронных изделий 4 видов. Изготовление макаронного теста и формирование из него полуфабрикатов на производстве осуществляется на специальном оборудовании. Мало воды добавляется, побольше муки добавляется, прессуется это тесто, оно проходит через весь аппарат. Вот здесь мы выкладываем макароны, чтобы они не приклеивались друг к другу, и поставляем их в сушилку. В сушилке они сушатся 6 часов. Через 6 часов мы их вытаскиваем, они тоже должны отстояться часа 3-4, а потом уже мы их передаем на фасовку. Далее все направились к супермаркету многофункционального производственно-торгового комплекса «Зодиак», где состоялось его официальное открытие. Была перерезана красная ленточка. Проект «Зодиак» был одобрен в 2015 году Министерством экономики Абхазии на широкой конкурсной основе, как один из перспективных проектов в сегменте пищевой промышленности. Затем инвестиционный проект утвердили в России, и на его реализацию было выделено заемное финансирование от веб-капитала в сумме около 77 миллионов рублей. Абхазская сторона также поддержала проект и предоставила государственные субсидии. Были предоставлены 2 вида субсидий на возмещение части затрат на приобретение производственного оборудования и субсидия на возмещение части процентной ставки по инвестиционному кредиту. Таким образом, в рамках инструментов инвестиционной программы содействия социально-экономическому развитию Абхазии наше государство смогло изыскать возможность оказать поддержку в сумме около 7,5 миллионов рублей. Это производство, которое сегодня мы с вами смотрели, особенно производство макаронных изделий, является таким импортозамещающим производством. И самое главное, данный проект предусматривает создание более 35 рабочих мест и ежегодные налоговые отчисления в бюджет свыше 5 миллионов рублей. Через полгода планируется запуск производства полуфабрикатов – пельменей, хинкалей и вареников. Алика Трапш, Тамас Чиковани, Абхазское телевидение. Свой день рождения отмечает сегодня известный абхазский ученый и журналист Екатерина Бебия. Юбиляра поздравили ее многочисленные друзья, коллеги и знакомые. В день рождения журналиста состоялась также презентация ее книги «Мой мир». Сария Смыр продолжит тему. Друзья и коллеги тепло поздравляют Екатерину Георгиевну с юбилеем, желают крепкого здоровья и долгих лет жизни. В день своего рождения юбиляр пожелала встретиться со своими коллегами, с которыми она проработала не 1 год. Екатерина Бебия объявила, после долгих лет работы на государственном телеканале она решает оставить работу, но твердо обещает поддерживать молодых журналистов. Екатерина Бебия – автор не только сотен передач, но и множества книг. Ее многочисленный архив служит хорошим подспорьем для молодых журналистов. Те, кому она посвящала передачи, и те, кто с ней хорошо знаком, отмечают Екатерину Георгиевну как человека с неиссякаемой энергией. Что такое 60 лет? 60 лет – это только начало. Мудрое, хорошее начало для больших, серьезных дел. Я уверен, что будет очень много хороших репортажей, будет много книг, будет много, радости, которую вы несете своим внутренним потенциалом. Те люди, с которыми вы соприкоснулись, вы дали эту лучиночку. Екатерина Бебия начала работать в 1980 году на Абхазском гостелерадио редактором тематических передач, а в годы грузино-абхазской войны Екатерина Бебия вернулась к профессии корреспондента. Посмотрите, сколько книг, сколько произведений, сколько кино, режиссуры сделаны ею. Поэтому мне кажется, что такой объем работы может выдержать целый институт. А она одна все это вынесла через свое сердце, особенно те эпизоды, которые касаются военного периода нашей жизни. Я думаю, что, во-первых, она все это обессмертила, а во-вторых, это на всю жизнь для следующих поколений оставила памятник о том, что перенес наш народ во время этой великой нашей войны.
После войны Катерина Бебия стала издавать книги. Вначале это были очерки «Славные сыны Куланархо», затем появилась книга «Крик малышей», где Катерина Бебия рассказывает о детях Тхорчала, сгоревших в сбитом вертолете над селом Лата. В книгах Екатерины Бебия «Силой не возьмешь крылатых», «Славные сыны Кутола», «Герои, испытанные войной» и многих других продолжается военная тематика. В 2002 году в Краснодаре выходит очередная книга Екатерины Бебия «Люди и время», куда вошли очерки о политиках и общественных деятелях, ярких личностях из числа творческой и научной интеллигенции Абхазии. Совсем недавно в свет вышла еще одна книга журналиста «Мой мир», презентация которой и состоялась в Сухуми. Поздравить юбиляра с днем рождения на мероприятие пришли журналисты, писатели, друзья и члены семьи. Уникальность ее состоит в том, что у нее столько энергии, она отличается тем, что ни одна минута жизни у нее просто так не проходит. Ни одна минута не теряется, потому что вся ее жизнь посвящена ее работе. Это удивительный человек, который может совместить буквально все. Вся жизнь и деятельность известной журналистки, писателя и ученого Екатерины Бебия посвящена пропаганде абхазской культуры, национальных идей, проникнута духом абхазского народа и безграничной любовью к своей родине. Екатерина Бебия награждена медалью за отвагу и орденом Ахидзапша третьей степени. Сария Смыр, Ильдар Дамиров. Абхазское телевидение. Международная конференция «Большие города. Малые языки» проходила в эти дни в Берлине в Лейбниц-центре общего языкознания. В ней принимали участие лингвисты и представители различных диаспор, носителей малых языков Берлина. Представители разных языков Берлина, абхазский, баскский и другие, имели возможность рассказать о своих странах и языках. Организаторы записали короткие тексты, прочитанные участниками. Затем была создана общая языковая карта Берлина. Абхазская делегация в составе официального представителя МИД Абхазии Ферга Хиблы Амичеба и представители абхазской диаспоры Валентина Ман, Ринана Сария Кабба принимали в составлении языковой карты Берлина участие. Теперь на ней существует точка Сухум со ссылкой на абхазский язык «Абхазиш» видео с абхазским стихотворением. Хибла Амичеба выразила надежду, что такие презентации и конференции будут информировать о лингвистическом разнообразии и развитии малых языков в больших городах и играть важную роль для последующих исследований. Ну а сейчас о погоде. По сообщению Гидрометцентра, завтра в Абхазии ожидается облачная погода. Ночью до второй половины дня дождь, возможно, гроза. Температура воздуха ночью плюс 6-11, днем 9-14. Температура морской воды плюс 16. На этом наш выпуск завершен. Всего доброго и до встречи в эфире.